Если вдруг вы увидите птицу, которая странно хромает и будто тащит сломанное крыло, не обманывайтесь. Это может быть киллдир, настоящий мастер театральных трюков. Она специально притворяется раненой, медленно бежит и подает крики, чтобы увести вас или хищника подальше от своих маленьких птенцов. Пока вы пытаетесь понять, что с ней не так, ее потомство оказывается в полной безопасности. Но самое неожиданное, киллдир смело бросается даже на людей. Подошел слишком близко с камерой, она пойдет в атаку, лишь бы защитить свое гнездо. Подпишитесь, впереди еще интереснее.